Добро пожаловать на крупнейший культурный форум России. Вот уже 4-й раз он проходит в нашем гостеприимном Башкортостане. 2 дня, более десятка интерактивных площадок, а сколько гостей! Государственный концертный зал Башкортостан – это стартовая точка нашего культурного путешествия. Здесь обсуждают новое развитие культуры. Молодые девушки и прочее. Здесь вот такой пожилой юноша собрался на скалу, что-то рассказывает. Нет, оказывается, интересно. Оказывается, тоже есть свой зритель. И, мне кажется, 50 тысяч просмотров, но для меня это очень много. О каких новых формах продвижения культуры вы уже узнали? Я узнала о продвижении видео в вертикальном формате в социальных сетях. Сейчас каждый театр, каждое учреждение культуры имеет обязательно свою страничку в социальных сетях и всеми возможными способами ее продвигает. Как часто должен ходить культурный человек в театр? В театр каждый культурный человек должен ходить минимум 1 раз в неделю, по моему мнению. Но я стараюсь ходить даже чаще. Например, всем рекомендую театр кукол посетить, только что открывшийся, потому что посмотреть действительно есть что, помимо спектаклей. Арт-Курултай проводится в преддверии Дня работника культуры России. В работе форума принимают участие представители культуры и искусства нашей страны, а также видные общественные деятели. В общем, самые культурные люди. Ольга Борисовна, а кто для вас культурный человек? Вы знаете, наверное, это в первую очередь человек, который очень хорошо знает и литературу, и музыку, и историю, прежде всего место, где он родился, своего города, своей семьи, уже потом своей страны. Человек культурный, конечно, человек, который склонен к постоянному поиску информации. Как можно стать настолько культурным, чтобы в дальнейшем можно быть и министром культуры? Нужно знать музыку, нужно знать традиции, нужно знать историю, например, национального костюма своего края, нужно, например, знать, какие театры, замечательные артисты, какие выдающиеся твои соотечественники. Кто самый главный, например, сейчас мировой бас? Шаляпин? А сейчас? Ответ очень хороший. А Абдразаковы? Конечно, мы все знаем, откуда они. И они гордятся не тем, что они просто из Российской Федерации, представляют Россию, а они гордятся Уфой. Башкирский государственный театр оперы и балета – одна из ключевых локаций форума. Здесь состоялось пленарное заседание «Культура в диалоге времен». Музей уже давным-давно перестал быть местом запретов. Нельзя шуметь, нельзя бегать. Теперь здесь кипит дискуссия и полно разных активностей. Департамент культуры выделяет деньги, но это и бесплатные экскурсии, это квесты. Что больше всего понравилось вам у нас в Башкортостане? Ну, во-первых, мне понравилось, что вы поднимаете важные темы на культурном форуме. И на нашей музейной секции мы сегодня очень много говорили о важности патриотического воспитания, о духовно-нравственном воспитании и вообще об этой позиции, о человеческой. Как важно быть человеком и оставаться. Как в годы Великой Отечественной войны, так и сейчас есть люди, которые готовы стать на защиту своей Родины, готовы отдать все, последнее. А есть люди, которые не готовы. Так вот, наша задача, надо, чтобы таких людей, которые готовы защищать свою Родину, готовы жертвовать собой, становилось больше. Вот об этом мы сегодня говорили и замечательно общались с вашими музейщиками. Я тоже считаю, что людей, которые хотят защищать свою родину, должно быть больше. В рамках культурного форума Национальный музей Республики Башкортостан подписал соглашение о сотрудничестве с Оренбургским губернаторским историко-краеведческим музеем. Если я захочу работать в Совете по культуре, что мне нужно уметь? Учиться сначала. Для того, чтобы что-то сделать, надо хорошо учиться. Это, конечно, банально, но факт. Без этого никуда. Но вообще, наверное, человек должен быть всесторонне развитым, интересоваться всем, что у нас хотя бы творится в республике, а по большому счету жить интересами России. Что для вас значит культурный человек? Ну, очень сложный вопрос, чтобы сказать, это нужно для маленьких детей или для взрослых.
Для взрослых я бы сказала, вот, например, что человек должен уметь себя вести в обществе, да. А для маленьких детей сначала нужно просто, наверное, элементарно уважать все, что вас окружает. И это и есть культурный человек. Мероприятие проходит сразу на нескольких площадках, обсуждаются культурные вопросы. Дань времени – это важно, но не стоит забывать про актуальную форму. Лилия Салаватовна, как вы считаете, люди культурнее были раньше или сейчас? Но мне кажется, что культура не имеет границ, не имеет времени. И из года в год, из десятилетия в десятилетие, из столетия в столетие мы только накапливаем наш багаж культуры, религии, языка, танца, песни. Поэтому я уверена, что и наши предки были очень культурными людьми, и мы тоже, благодаря тому, что сохраняем наши традиции, остаемся такими культурными и высокообразованными. А вот как быть культурным человеком? Мне кажется, для того, чтобы быть культурным человеком, это должно быть у тебя в душе. Очень важно сохранять традиции, очень важно узнавать что-то новое. То есть, с одной стороны, наш пласт, фундамент нашей культуры держится на наших традициях, но с другой стороны, мы должны узнавать все новое и передавать это из поколения в поколение. А какие у вас есть традиции? Но традиции, они, конечно же, закладываются из детства. Мы ведь все родом из детства. Поэтому отмечать наши праздники традиционные, дни рождения, обязательно помнить о наших предках. Вот это все, мне кажется, очень важно. Я тоже считаю, что это все очень важно. Спасибо. Спасибо. Елена Михайловна, а как привлечь детей в библиотеку? Ну, в первую очередь, это, конечно, развитие информационных технологий, поскольку современные дети сейчас очень любят интерактивы, ВКС, онлайн-трансляции. И все это мы хотим, чтобы имело место в наших библиотеках, чтобы вы приходили сюда как в третий дом. Национальная библиотека – флагман нашей республики. Здесь не только редкие книги есть, здесь еще рождаются гениальные идеи. Азат Ахметович, а как быть культурным человеком? Ну, в первую очередь, надо немножко книжки читать, потом ходить аккуратно по улицам и вежливо разговаривать со своим собеседником. А как вы считаете, сколько книг нужно читать ребенку в месяц? В месяц не скажу, скажу, что надо каждый день читать. И что бы я тебе посоветовал читать? Для начала «Мустай Карима», «Долгое-долгое детство», потом Марк Твена, «Приключения Тома Сойера», потом Денискины рассказы Драгунского. И тогда ты будешь нормальным мальчиком, которые могут и шалить, и могут правильно себя культурно вести. А для девочек какие книги? Для девочек я как-то не читал книг для девочек много, поэтому сложно мне сказать. Ну, наверное, Ромео и Джульетта. Я очень люблю слушать музыку, но как сделать так, чтобы в моих наушниках играла опера? Это задачка со звездочкой. Вместе с городом, вместе с нашей республикой и регионом мы формируем единое воспитательное пространство. В Шаляпинском зале Уфимского государственного института искусств раздаются вовсе не звуки рояля. А как вы считаете, сколько картинных галерей нужно посетить, чтобы быть действительно культурным? Ну, в первую очередь я должен сказать, что у нас в Башкортостане столько много галерей, музеев. В первую очередь, конечно, вот я как рисующий человек порекомендовал бы, чтобы молодое поколение посетило наш прославленный музей имени Нестерова. Там все наши самые знаменитые, самые такие классики, художники, и современные тоже есть, и моя работа там тоже представлена. А вот вы считаете себя культурным человеком? Ну, вполне сформированно, может быть, не считаю, но, как говорил классик, век живи, век учись. Ильмар Разинович, а что нужно сделать, чтобы школьники слушали оперу? Ну, для начала купить билет и прийти в оперу. А когда ты уже выберешь название, то нужно обязательно прочитать либретто оперы о чем. Потому что одно дело
смотреть, что происходит на сцене, а другое дело понимать, о чем поют, что происходит, какие действующие персонажи есть в этой опере. И, конечно же, опера – это высшая, скажем так, музыкальная форма. Что вы обсуждали там на площадке? На площадке мы обсуждали формы представления учреждения образования в сети интернет. Как вот доступно для тебя рассказать на современном уровне, чтобы ты не говорил, что вы уже там где-то далеко, в архаике, а чтобы общаться с тобой, чтобы ты понимал, что происходит в твоей школе, какие новости, чем увлекаются твои педагоги и что вообще интересного тебя ожидает. Ну, допустим, ремонт класса. Тут происходит подписание соглашения о сотрудничестве Башкирского академического театра драмы имени Мажита Гафури и Абхазский государственный драматический театр имени Самсона Чанба. Салават Ильгизович, а как вам сегодняшнее мероприятие? Отличное мероприятие для Центра народного творчества, потому что мы сегодня подписали соглашение между Школой креативных индустрий при училище искусств и Республиканского центра народного творчества. Что даст этот договор? Мы надеемся на сотрудничество и учащимися училища искусств, и наши творческие коллективы будут обмениваться своим опытом в рамках народного творчества. Это очень круто. Алхаз Дмитриевич, а как у вас обстоят дела в Абхазии с культурой? У нас в Абхазии с культурой очень хорошо дела обстоят. У нас работают театры, музеи, выставочные центры. Для таких замечательных детей мы тоже ставим спектакли. Так что у нас все, у нас море, солнце и всегда тепло. И любим гостей. Какой ваш любимый театр, музей или такое культурное здание? Где? В Абхазии? Да, в Абхазии. Конечно, самое главное, самое красивое здание – это, конечно, здание Абхазского государственного драматического театра. Это здание любят не только я, но и все жители Абхазии. А какого культурного учреждения Уфы вам понравилось? Ой, это вопрос все. Уфа, весь город мне понравился, мне жители города понравились. Здесь замечательная атмосфера, замечательные люди и замечательный город. Спасибо. Проведение масштабного культурного форума в России стало традицией, так что увидимся через год.